солнце сюда, я вот тут люди лежат на косогоре прямо. Я могу руку. Я снимаю вот озеро. Ну, хорошо. Да, озеро, хорошо. Ну какой кострище. Вот такой костёрчик хороший. Ну что, может быть уже мясо, наверное? Видишь, Да? петли сгорели сами, видишь? А, ну пускай горят. Все, тогда не к спеху. Так, ага. Пойду, молодых, посмотрю, сколько рыбы наловили. Себе, Повар. пускай себе. Ой, вот просто вот так подвинуть мясо туда. Ой. И хорошо, по ширине как раз под эту. Слышишь, Я Сашка, и как? сделал. Мы Да. бы ее пробовали сначала, чтобы Ага. она стояла. Паш, рыбку не ставь сюда. Рыбку Прямо я на еще не это. снимал. Я хотел Только прямо на это? переворачивай. Грибочком Чуть-чуть. снять. Он же расплавится. Во, Ну, вот нельзя. грибок. Жень, бери вот это. Не-не-не, ты бери вот это. Поднос и дядь Саша. Спали. Слушайте, а зачем вам эта решетница? Можете сразу нашим. Мы будем есть потом. Почему потом? Мы сейчас будем есть. Ну, дай, сделай всем и сесть вместе. А что ты так закрыла и шапку съела? Смешно. Какие грибы? Лисички всякие. Угу. Этот уголь весь уже разбил. Не успеем. Ну, конечно. Берите Ой, помидоры. что ж такое, сколько. Я делаю Ну первый. ладно, Но он съедим. по-своему вкусный. Он Это по-карски. Другой рецепт. Шашлычный. Ну ладно, пошутил. Ну, может, еще и получится что-нибудь. Паш, Я в сервис не Паш, носил еще. Паш, и хранить где-то, ты понимаешь, что вещи такие надо хранить. Всегда дорого. Хорошо. Может, ремонт просто. Ты чё, нормально? Ну ешьте. Да, Нет. Здесь можно. Выпался А, ароматом. ну, типа, тебе нравится с луком. А мне только нравится. Так, ладно. Что-то я хотела. Аюша, иди ко мне, да, я. Ешьте помидоры, что тут, огурчик, ешьте, что хотите. Хлеба дать кому-то? Жень, тебе хлебушку дать? Саша, хлеба дать? Вот уже солнце сюда, я вот тут люди лежат на косогоре прямо. Я могу руку. Я снимаю вот озеро. Ну, хорошо. Да, озеро, хорошо. Ну какой кострище. Вот такой